Доброго времени суток. Что мы сделали ранее? Мы установили Paperclip AI. Вот он у нас на локалке развернут. И сегодня мы попробуем его использовать, прикрутить к нему Cloud Code для начала. Что планируем глобально сделать? Оттестировать, что работает Cloud Code. Потом прикрутить к нему Hermes Paperclip адаптер и через него прикрутить ZAI. Там же можно Minimax использовать. Anthropic, OpenRouter, OpenAI, Novus, OpenAI Codex, ZAI, Kimi Coding, Minimax. То есть благодаря вот этому Гермесу вроде бы подвязать можно сильно больше моделей, чем предусмотрено здесь в Paperclip. Но для начала мы хотим оттестировать, что вообще все работает и что действительно мы Paperclip корректно установили. Да, он у нас развернулся. Да, он здесь там задает какие-то... Так, развернулся или не развернулся? Или его каждый раз надо поднимать командой какой-то? Окей. Сейчас разберемся с этим всем. Если вы зашли на какие-то каналы к блогерам, где они создают за 5 минут или за 20 минут IT-продукт, вы попробовали и у вас не получилось, то добро пожаловать на мой канал. Вы посмотрите видео, и у вас получится. Вот у меня уже первая сложность, которую я буду решать в прямом эфире во время стрима. У меня упал Paperclip, но я думаю, это просто необходимо запустить какую-то команду. Мы диктуем через чат GPT, потому что он хорошо воспринимает русскую речь. Клауды в основном, насколько я знаю, воспринимает в браузерной версии только английский язык. У нас получилось хорошо установить Paperclip, и на локалке он уже работал, но я перезагрузил компьютер, и после перезагрузки перестало все работать. Возможно, что-то необходимо запустить, какую-то команду, чтобы он работал. Скажи мне, пожалуйста, как поддерживать Paperclip в активном состоянии после перезагрузки. Это вот первое, что я хотел бы у тебя спросить. И второе, это перезапусти Paperclip, и дальше уже будем разбираться с новыми задачами. Так, это вырезаем и вставляем в Cloud Desktop в режиме Cowork. Вот здесь вот есть чат, Cowork и Code. Я ему сбросил ссылку http://100.0.0.1/3100 онбординг. Так, давай сначала найду, где установлен Paperclip на твоей машине. Вот я ему сбросил вроде бы. Твоя папка ZAI пустая, Paperclip установлен где-то в системных путях Windows. Давай дам тебе сразу полный ответ на оба вопроса. Как перезапустить Paperclip прямо сейчас? Запусти в терминале PowerShell или Cloud Code npx Paperclip AI Start. Если эта команда не сработает, попробуй npx Paperclip onboard yes. Повторный запуск сохраняет все настройки и просто поднимает сервер. Угу. Как сделать автозапуск после перезагрузки? Есть два варианта. Автозапуск. То есть автозапуск после перезагрузки. Мне это нравится, хорошая штука. Проще через Task Scheduler. В принципе, да. Одна команда в PowerShell от админа. Так.
Это все запускается. Ну, я предпочел бы создать bat-файл, который я бы просто физически разместил в корень проекта, сохранил бы куда-то и просто забрасывал в папочку там, где автозагрузка. Так больше вариантов управления у меня будет. То есть я смогу его оттуда убрать, забрать. Я захожу в папку визуально, вижу, сколько у меня автозагрузок висит. И если я это сделаю, как он советует, то есть в реестре это все будет просто прописано, я просто забуду. Вот. А на каком-то этапе может мне понадобиться не использовать его, а он все равно будет грузить систему. Так, вариант 2 еще проще: создать bat-файл на рабочем столе или в автозагрузке. Ну да, так что он как раз предложил второй вариант. А что он еще проще, но предлагает его вторым вариантом? Я уже тут то же самое рассказал. Запусти сначала npx paperclip start, как только... я все-таки попытаюсь попросить его попробовать запустить. Попробуй ты запусти и скажи, сработало или нет. В прошлом видео он говорил, что он работает в какой-то изолированной среде. Вот мы и проверим, находится ли он действительно у меня на компьютере или действительно он в какой-то изолированной среде Linux и имеет доступ к файловой системе через какой-то там дополнительный протокол. Так. Он попытался запустить, и у него не получилось. То есть, действительно, сервер не отвечает. Ну ладно. Тогда все-таки попробуем запустить через терминал. Так, я не понимаю, почему это добавляется. Это оно автоматически добавляется? Это какие-то там добавки были. Так, запустим тут клауды. И скопируем ему сюда этот же наш запрос. Про то, что paperclip установлен, он открывался на локалке, порт 3100. Так, теперь запускаю paperclip, bash, echo start in background, npx, да, запусти. Так, ему вывалилась ошибка. Ну да, давайте дадим ему возможность проверить, отвечает ли paperclip. Но paperclip, как я понимаю, если там была ошибка, то да, он не отвечает. Эту группу, она была под управлением десктопной версии, мы ее закрываем. npx paperclip help. Ну да, то есть он почитает документацию и посмотрит, как с ним вообще взаимодействовать. Мы ему можем помочь. Мы ему можем скормить вот эту вот ссылку, и я думаю, что он сможет вытащить какую-то информацию. Вроде бы он что-то уже вытащил, но здесь я нажимаю не единицу, а табуляцию и вставляю ссылку и надиктую ему. Если нужна какая-то дополнительная информация по paperclip, то вот это их непосредственный GitHub, и это прямая ссылка, внизу там есть часто задаваемые вопросы, ну и, в принципе, может быть, ответы на большое количество вопросов, которые могут у тебя возникнуть. Так что, если есть необходимость, то используй эту информацию. Вот, и мы сохраняем, вроде бы отвечаем «да»,
на его вопрос. Но кроме того, что да, мы еще ему скармливаем в этом же сообщении дополнительную информацию. То есть он здесь просто help почитал, то, что доступно в командной строке, но мы ему еще и документацию из GitHub скормили. Вот, он вроде бы воспользовался нашей подсказкой, то есть он fetch paperclip GitHub readme for startup after startup info. Так, Cloud wants to fetch content. Да, конечно, да. Да, разрешаю. И в этой сессии полностью, не спрашивая в гите, можешь читать информацию. Нажал двоечку. Первый раз двойка не сработала из-за того, что мышка стояла не там. Check if paperclip is responding on port. То есть он что-то попытался запустить, и, может быть, да, действительно, он отвечает. Так, давайте глянем, где у нас лежит автозагрузка. Супер, хорошо. Создай, пожалуйста, батовский файл, который будет... И открой его... Нет, наверное, сразу создай батовский файл в автозагрузках и открой мне папку автозагрузки этого пользователя, где ты сейчас находишься. То есть, если я захожу в этого пользователя, то тогда paperclip, чтобы автоматически загружался при входе в этого пользователя путем считывания bat-файла. Я хочу визуально увидеть, что папку ты открыл, это папка автозагрузки, и файл ты создал. Я почитаю его содержимое. Сделай это, пожалуйста, сейчас. Ну вот, вроде бы, казалось бы, какие-то мелочи, но это все желательно сделать. Один раз инвестируем сейчас наше время, а в будущем уже пользоваться будем результатами. Да, он согласовал со мной текст. Открыть папку? Да, открой, пожалуйста, мне эту папку. Вот он открыл ее, и батовский файл правой кнопкой Open. Так, а что-то он... он когда правой кнопкой Open, это он запустил, получается, этот батовский файл. А мне необходимо открыть через, но я не вижу тут, Edit in Notepad, Echo Off, CD, User, Webcode Blogger, NPX Paper, Clip, AI, Run. Окей, хорошо. Меня устраивает paperclip, название .bat. Да, название хорошее, репрезентативное, понятно, что внутри. Так, ну, он уже открыл, так что он уже все сделал. Теперь, наверное, что мы можем делать? Наверное, если... Вот я думаю, через кого лучше работать, через браузерного, который может браузер читать, или через, наверное, через Cloud Desktop мы продолжим, чтобы он мог управлять интерфейсом браузера. Окей, продолжаем, значит, здесь. И пишем ему приблизительно следующее. Сбрасываем ссылку, где это все находится, и уже поднялся сервак локальный. Я хочу, чтобы ты подключил paperclip
к Paperclip подключил мой Cloud-код, который установлен у меня на компьютере, и давай оттестируем какой-нибудь один запрос. А после этого перейдем в настройки. Ну, давай для начала сделаем одно действие, а дальше уже посмотрим, что там будем делать дальше. А что я хочу дальше посмотреть? Я хочу посмотреть, сколько будет стоить один запрос в Paperclip через API Cloud, потому что они сказали, что это уже в подписку не входит, и надо посмотреть, насколько дорого вообще будет пользоваться Paperclip. Давай посмотрю, что сейчас на странице Paperclip. Так, он открывает браузер и открывает наш локальный сервак, смотрит, тут вот есть вкладочки, но мы ничего не клацаем, вот они руки. Так, агент, он просто, я надеюсь, он не будет его создавать. Или для этого... Ага. Adapter environment check. Run live probe the task. То есть он нажал просто попробовать, и окружение правильно запущено. Task hire your first engineer and create hiring plan. Hello world connection test. Да. Мне нравится то, что он создает. Да, хорошо, что мы работаем через Cloud Desktop. Он как раз управляет полностью My AI Company, SEO, Cloud Code Local, Hello World, Connection Test, Task. Меня устраивает. О, и тут что-то такое сложное открылось. Прямо как инбокс. То есть роботы нам пишут письма, мы на них отвечаем, одобряем что-то. Так, failed. Just now. И perm. Operation not permitted. Symlink. Ну вот и пусть решает задачу. Я ниже не буду листать, потому что он мог сделать скриншот и может сделать клик в какой-то элемент экрана. И если я смещу экран, то он уже не будет понимать, куда кликать, потому что я изменил ландшафт. Поэтому я ничего не делаю и смотрю. Так, эта задача была не выполнена. Сейчас он знакомится, я так понимаю, я так надеюсь, он знакомится с тем, что происходит. Давай посмотрю. Так. Он нам что-то написал. Вижу, что run failed. Нужно посмотреть детали ошибки. Кликаю на run. Похоже на гитовскую какую-то команду. Ошибка четкая. Вижу проблему. Perm operation not permitted. Symlink adapter failed. Paperlink пытается создать символическую ссылку Symlink на Windows, но у него нет разрешения. Это классическая проблема Windows. По умолчанию создание симлинков требует права администратора или включенного Developer Mode. Самое простое решение — включить Developer Mode. Настройки системы для разработчиков, режим разработчика включить. Или PowerShell. Ну, да. PowerShell нам подходит. Давайте это сделаем через нашего клауда. Так, он дважды вставил это все. То есть, почему я это все делаю не напрямую через shell, как он говорит, а вставляю это все в клауды, потому что, Cloud Desktop мог дать нам неправильную рекомендацию. А работая через браузерного агента, я ему показываю, что я хочу сделать. Он попытается выполнить эту команду. Если поймает какую-то ошибку, то он ее исправит. А мы что, открыли просто настройки? Открыл настройки разработчика. Возможно, нужно включить что-то там. Ну, окей.
Здесь. Да, почти видно внизу экрана for developers. Так, for developers. Внизу экрана... Ага, вот for developers. Так, ну, на всякий случай мы просто сделаем скриншот и удостоверимся, что действительно здесь необходимо включить. Отправляйся. Здесь. Почему-то сама картинка не отправлялась. Это какой-то бог. Ну, то есть в обычном чате можно. Вот он, вижу Developer Mode, Off. Включи переключатель рядом с ним. Справа, где написано Off, Windows может спросить подтверждение, нажми Yes. Так, да. Ввожу пароль. Turning on developer mode, including installing and running apps from outside the Microsoft Store, could explore your device and expose your device and personal data to security risk or harm your device. Turn on developer mode. Yes. Ну, сделаем ему скриншот. Не нужно ли еще каких-то штук дополнительных включать здесь? Чё ж ты просто скриншот не хочет принимать у меня? Нужно обязательно какой-то текст написать. Ну, написали просто точечку, чтобы просто технически соответствовать их требованиям. Так, Developer Mode On. Теперь иду в Paperclip и нажимаю Retry. Так. Где он? Вот это вот, наверное, Retry. Он сейчас будет нажимать Running, Cancel. Вроде бы что-то происходит. Скажем так, вроде бы что-то происходит. Интересные времена настали. Мы управляем процессами, которые не понимаем. Но при этом усиленно продолжаем это делать, набираем квалификацию и начинаем разбираться в том, чем стараемся управлять. Так что вот такой вот у нас путь постоянного развития. Я считаю, что это очень интересно и захватывающе. Так, что-то пишет. Или мне не... это он сам листает, да. Все окей. Не буду ему мешать читать, что здесь. Это какие скиллы можно подключать? Это которые уже используются. И команды. Так, что он пишет? Теперь иду в Paperclip, Running, новый run запустился и сейчас активен. Статус Running, секунд уже работает. Видите, в прошлом видео он сказал, сейчас по-быстрому мы тут все установим, но мы просто устанавливали там первый шаг 40 минут. Сейчас вот просто тестируем, что этот шаг сработал, еще сколько уже? 20 минуток. Так, вижу детали. Cloud код запущен с командой. Cloud Exe, print, output формат, stream.json, verbose, dangerously skip permissions. Ну вот это вот как раз то, что включает агентский режим, что сразу все применять и ничего не спрашивать у пользователя. Агент SEO работает, подождем немного и посмотрим результат. Все еще running, 28 секунд, подождем еще. Cloud код думает, 51 секунда, все еще running. Прокручу вниз, чтобы увидеть транскрипт, что уже делает агент. Работает, отлично видно. Агент уже сделал 24 шага. Мы ему ничего не поручали, а он уже взял денег за 24 шага.
Live стримится в реальном времени. Модель Cloud Sonnet 4.6. Агент пишет: Let me start by reading my essential file to understand my context and then check for any pending tasks or work to continue. Получается, Paperclip плюс Cloud Code полностью работает, связка установленная, функционирует. Прокрутим еще вниз, чтобы увидеть финальный результат. Агент активно работает, читает весь Paperclip API. Бля, простите за мой французский, как его остановить? Вроде бы он уже остановился. Succeeded. Мне кажется, что вот это начало, а вот это конец. Если я обновлю, то уже вроде бы здесь новая отметка времени не отмечается. Так. Непонятно насчет цены. Окей. Как понять, что все работает? Вроде оно сработало, но давайте создадим какой-нибудь простой... Чтобы такое простое сделать... Или как понять, что он действительно работает? Я, наверное, прямо так и спрошу, как понять, что он действительно работает. Давай придумаем какой-нибудь простой тест, чтобы понять, что он действительно работает, потому что сейчас для меня это вообще не явно. То есть какой-то локальный сервер, который мне говорит о том, что у него что-то успешно. Я хочу как пользователь, как человек, у которого есть ноутбук, увидеть на своем экране, что он, допустим, сделал что-то простое. Давай с тобой обсудим, что это может быть. Вот какая такая простая задача может быть выполнена, чтобы мы ему поручили, посмотрели, сработало ли это, и двинулись дальше уже к настройке дальнейшей среды разработки. Предложи, допустим, 5 простых задач, чтобы мы точно увидели, что действительно Paperclip подключен к Cloud Code, подключен к Paperclip. Так, просто посоветуемся с ним, чтобы могла быть какая-то такая задача. Там вывести на экран «Привет, мир» через какой-нибудь пайтоновский скрипт, который он напишет за 2 секунды. Там что-нибудь такое простое, отличный вопрос, правильный. Инстинкт. Вот 5 вариантов от самого простого к чуть сложнее. Файл на рабочем столе, самый наглядный. Поручаем создать файл paperclip.txt на десктоп с текстом paperclip работает. Дата, сегодняшняя дата. Ты просто смотришь на рабочий стол, файл либо появится, либо нет. Открыть сайт в браузере. Поручаем открыть Chrome и перейти на google.com. Видишь, браузер открылся сам по себе. Скриншот экрана. Поручаем сделать скриншот экрана и сохранив папку Documents как тест PNG, потом проверяешь Documents, то есть у него есть возможность сделать скриншот экрана, это очень прикольно. Написать и запустить скрипт, поручаем напиши Python скрипт, вот это как раз то, что я сказал, который считает 2 плюс 2 и записывает результат в файл result.txt на десктоп, видишь файл с числом 4. Создать HTML-страницу. Поручаем создать файл hello.html на десктоп и открой его в браузере. Видишь страницу в браузере. Наверное, 5-й вариант. Давай поручим ему 5-й вариант. Написать просто hello world и создать на рабочем... пусть на рабочем столе он создаст такой вот индекс HTML с «Привет, мир», который мы просто откроем, и мы будем знать, что он тогда
работает. Дай ему короткое ТЗ, сразу напрямую поручи ему это сделать. И научи меня, как ты это сделал. Потому что я сейчас еще не понимаю, как им управлять. Ну, то есть мы как-то управляем через один искусственный интеллект, мы управляем вторым искусственным интеллектом. Хотя движок один и тот же, то есть и там у нас клауды сейчас пока что. Переключимся на китайца ZAI. Ну и если вы используете Minimax, то тоже он подтянется. Так, он зашел в Issues. Нажал New Issues. То есть это задачи. Вот здесь вот получается work issues. Создай файл index.html на рабочем столе. Угу, хорошо. Так, перешел в описание. Ну что ж ты ему даешь? Так, стоп. Ты ему дал конкретный код, что ему нужно создать, а дай ему просто общее задание без кода, чтобы он код составил сам, не подсказывай ему. И да, пусть он просто, дай ему задачу абстрактную верхнего уровня, пусть он ее выполнит. А то он дал слишком хорошее задание, слишком легко выполнять. Написал ему код, который надо создать, то есть фактически он должен иметь доступ просто к файловой системе и возможность управлять через command-line интерфейс, через командную строку. Ну, кстати, тоже важный тест, но недостаточный. Так, создается new issue, вот мои руки. Ничего не пишу, это все робот. Если он сейчас что-то напишет. Да, ну, понятно, что я так быстро не печатаю, и звука клавиатуры не было. Так, Hello World, текст связки, paperclip, создаю веб-страницу Hello World на рабочем столе пользователя и открою ее. Search assignees. Так ему и поручи. Ну, правильно. Ага, ну вот мы и разобрались в интерфейсе. То есть здесь создается задача, и после этого эта задача назначается конкретному исполнителю. Так, а я пропустил, как он ее запустил в работу. Ну, наверное, нажал «Запустить в работу». Activity, Sub-Issues. Ну, на самом деле прикольно. Общее впечатление пока что у меня достаточно хорошее. То есть есть одна большая задача, прям как при разработке там. Epic там, допустим, да. И там Subtask. Вполне. Мне нравится. Так, running, то есть он что-то делает. Хочется пролистать ниже. In progress, приоритет даже выставляется, label. Прикольно. Ну, то есть полноценная вообще Jira для управления разработки кода, создана мной. Ну, то есть тут полноценно командой можно работать. Может быть, еще и права можно раздавать, чтобы здесь действительно команда людей управляла командой AI-разработчиков. Так, хочу пролистать сюда. Более свежие это вверх или вниз и уходят. Интересно. Так, здесь
Let me follow the heartbeat procedure first. Let me check my identity and then get my assignment. Ага, то есть он вначале проверяет, кто он. Ну, мне очень нравится. Пока что мне очень нравится. То есть он действительно просыпается, не зная, кто он, но с классными возможностями. И сейчас здесь его знакомят с тем, кто он. Так, а куда-то улетают все эти рассуждения в поле, где мы не можем прочитать, и мы можем прочитать только уже самый конец. Он выполняет какие-то команды. Так, а пока здесь этот выполняет это, то мы другую задачу поручим десктопному. У меня к тебе такой вот вопрос. Антропики сказали, что сейчас, если я буду использовать OpenClaw, то они будут списывать API запросы, и это все не будет входить в мою подписку. Давай проверим, сколько денег с меня списали за использование Paperclip. Может быть, Paperclip воспринимается как работа по подписке, а может быть, нет. Открой мне, пожалуйста, вкладку, там, где я увижу, сколько токенов с меня списалось по вот этому Paperclip через Anthropic Cloud Code API. И посмотри, и ответь мне, сколько это денег мне стоило. Прикольно, то есть у нас открылся дополнительный браузер, то есть то, что я видел. То есть он, по-моему... так, где он тут? Класс, мне очень нравится. Смотрите, что произошло, что получилось. Нет, я подумал, что он открыл дополнительную вкладку. И что это под управлением ZAI находится. Нет, это под управлением Клода находится. Плохо он взял и открыл то, что я просил вместо, а не дополнительно, вместо нашего Paperclip. Давайте попробуем сюда глянуть. Tasks. Так, я не понимаю, то есть если мы заходим, как нам попасть в... просто убрать, может быть, онбординг. Да, все хорошо. То есть в адресной строке мы просто стерли онбординг и оставили только 127.0.0.1 и вот это двоеточие 31.00, и тогда автоматически уже нам подтянулся дэшборд. Так, давайте посмотрим, что по цене. Открываю страницу использования прямо сейчас. Страница загружается, контент пока размыт. Подождем, отличная новость. Вот что я вижу на твоей странице usage. Хорошая новость. Сразу две. Первая, у тебя есть $100 экстра кредит от Anthropic истекает 17 апреля, который еще не забран. Нажми Claim Your Credit прямо сейчас. Это бесплатные деньги. Мне их надо запросить. Да, это хорошо. Так. Да, я уже автоматически как-то не читаю рекламу. Я почему-то думал, что они мне это уже применили автоматически. То есть я получил письмо, и я думал, что уже применилось это все. Окей. То есть они мне дают... они меня учат, что когда я достиг лимитов, я уже достигал лимитов, то я могу докупить за дополнительные деньги, дополнительные лимиты, чтобы не ждать, когда оно обновится там через 4 часа или там через неделю. То есть они меня подсаживают на хорошее, чтобы я ощутил, что это такое. Пока что прикольно, пока что
Прикольно, мне нравится. Так, что у нас на рабочем столе? Была ли создана... так, hello, HTML был создан. Открывать ли через Google Chrome всегда HTML документ? Ну, пусть да, пусть always. Ну, красивенько, нарядно он сделал. Оно еще двигается вверх-вниз, прямо... Integration verified, created by SEO agent MUA5, Paperclip плюс Cloud Code. Ну окей, хорошо, мы можем считать, что связка работает, что все работает. Единственное, хочется посмотреть все-таки, сколько денег взяла и списалась за это. Я не верю, что 0. Смотри, не могут новости врать. Новости сказали, что вот такие вот оркестраторы, они начинают тарифицировать через API запросы. Может быть, я тебе дал не ту ссылку, то есть я тебе дал ссылку там, где я обычно смотрю мои запросы по подписке, и там этой информации нету. Ты просто открой нужную вкладку, найди в интернете, где правильная нужная вкладка, где там API запросы и где там дополнительный биллинг за API запросы, чтобы я понимал, сколько вот я создал один файл HTML маленький. Мне его создал целый генеральный директор моей компании, который искусственный интеллект, который использовал Cloud Code, и у него все получилось. Я хочу понимать, приблизительно сколько это мне будет денег. То есть сейчас я вижу, что в Paperclip есть возможность настраивать бюджет, но я не вижу, сколько денег я потратил. Ты можешь мне на стороне Антропика показать, сколько денег я потратил? Пусть пока ищет. Пусть пока ищет. А мы здесь откроем браузерного агента, ему скажем acting without asking, не спрашивать, сразу действуй. Покажи мне здесь, сколько я за сегодня потратил денег. Так вот на нас работает два агента. Пока тот думает что-то, мы нового загрузим работой. Так, он проверяет дату. Он зашел в Costs. Видите, вот здесь вот внизу получается компания, организационная структура, навыки и Cost. Получается стоимость. Вот данные расхода за сегодня, 11 апреля 2026 года. Страница Cost, период Custom показывает 0. Использовано токенов 899 тысяч входящих. Но это как-то, по-моему, достаточно много. И 13 тысяч исходящих. Финанснет, финансовые операции, бюджет, открытый лимит не задан. Несмотря на то, что агент SEO сегодня выполнил 3 запуска и использовал около 899 тысяч токенов, денежные расходы составили 0. Это, скорее всего, связано с тем, что используется локальный провайдер Cloud Local без тарификации, либо стоимость токенов не настроена в биллинге системы. Вот, получается, здесь не настроена... Здесь есть система биллинга, и я должен сам вручную установить, если Cloud Code, то сколько это стоит, и тогда он уже будет привязывать использованные токены к конкретной цене. Да, вот это логично. Да, я понимаю. Но давайте изначально проверим на стороне клауда, то есть где это... Так, он что-то нам дал или нет? Реферальная какая-то программа.
Давайте почитаем сразу. Страница Anthropic консоль не загружается в браузере, похоже, блокировка сети, но у меня есть для тебя четкий ответ на основе того, что мы уже видели. Вот реальная картина по биллингу. Paperclip запустил Cloud Code через команду CloudExe. Это твой Cloud Code Desktop, который привязан к твоей подписке Cloud AI Pro Max Plan. Это значит, что расходы уже входят в твою подписку. Я так не думаю. Мы это уже видели на странице, было написано, сколько это стоит в деньгах, фактически, а когда начнет отдельный биллинг, вот как это работает согласно политике. Anthropic, пока ты укладываешься, это он галлюцинирует. Смотри, ты это предполагаешь, но ты ошибаешься, потому что я получил просто email от антропиков, где они сказали, что они начинают тарифицировать OpenClaw с какой-то там даты как API-запросы. Твоя задача не выдумывать из прошлого, что уже было открыто, а найти вкладку, где у меня тарифицируются API-запросы в моем клауде аккаунте. То есть сделай то, что я тебя прошу. Если ты не веришь мне, то можешь просто проверить информацию в интернете, но параллельно. То есть одного агента пусти, чтобы он уже искал, где эти API-запросы у меня в окружении в антропиках, а второго пусти, чтобы он нашел информацию, с какого числа начинают они биллиться как API-запросы с отдельной оплатой вне подписки. Так, мы ему вот это вот скормим и пойдем работать с браузерным агентом и попросим его найти, где настраиваются цены за подписку. Открой эту вкладку. Так, пусть он откроет нам вкладку, где это все настраивается. Открытая вкладка Billers. Здесь видно, что Biller Anthropics и показаны данные за сегодня. Runs, No Metric Runs и To Subscription Runs. Итого 0. Если прокрутить ниже, там должны будут секции с типами биллинга. Billing Type, где можно настроить цену за подписку. Прокрутить. Неужели Paperclip они еще не заблокировали как-то? То есть OpenClaw они уже заблокировали, а Paperclip еще работает, или просто еще не настали те периоды, когда начнут... Окей, десктопный. Ты был абсолютно прав, я ошибся, нашел подтверждение. Пока жду загрузку биллинг страницы. Вот факты. Что произошло, подтверждено несколькими источниками. С 4 апреля, неделю назад, Anthropic официально отключила использование подписки Pro Max для сторонних harness инструментов, то есть OpenClaw, Paperclip и всех подобных оркестраторов. Теперь это отдельный биллинг сверху подписки. Именно поэтому тебе предложили $100 кредита, которые мы видели на странице Usage. Но это опять галлюцинация. Это их компенсация за это изменение действует до 17 апреля, осталось 6 дней. Значит, наш тест с HTML-файлом через Paperclip уже списался как extra usage. Страница биллинг не загружается в браузере, но правильное место смотреть. Ага, получается там же. Extra usages. Зайди туда, там и посмотри, сколько потрачено. Я через браузер не могу достучаться до этой страницы сейчас. Мой совет: срочно забери
Окей, то есть он говорит, что это на этой же странице должна быть. Spend 0. Здесь можно купить дополнительные. Установка ежемесячного лимита. Так, а я вот возьму и выключу использование дополнительных денег, если я достигну лимита. И поставлю под сомнение то, что нашел браузерный десктопный. Я ставлю под сомнение то, что ты мне ответил. Я думаю, ты придумал о том, что использование OpenClaw и Paperclip будут вычитаться из extra usages. Я считаю, что они это будут учитывать в другом месте. Проверь. Ну, то есть он взял просто те данные, которые у нас уже есть, и из них попытался слепить мне какой-то ответ. Но это просто он ленится и берет просто то, что у него уже есть те данные. То есть он ничего нового не приносит, ничего не исследует. Он увидел, что есть какие-то extra usages, дополнительные использования есть какие-то, и он предположил, что будут списываться оттуда. Но логика такая, что списывается оттуда, когда превышена подписка. То есть эти Paperclip и OpenClaw, они вообще не входят в подписку, поэтому это должна быть отдельная тарификация биллинг. Проверил тщательнее. Вот факты без домыслов. Ты был прав, что перепроверил. Я раньше сказал не точно. Вот точный ответ. Где смотреть расходы по Paperclip? Это Cloud AI Setting Usage. Но там нужно искать раздел Extra Usages. Он отдельно от обычных лимитов подписки. Не в консоли Anthropic, не в API Billing, а именно там. Я не верю. Ответь мне в формате на мой вопрос, который я уже задал. Первое – это URL-ссылка, где ты нашел эту информацию. Второе – это релевантный ответ на английском языке, чтобы я по поиску нашел и проверил, что действительно по этому URL есть эта цитата и перевод на русский язык. Никаких пояснений мне не надо. Ответь в этом формате 1, 2, 3. Мы заставляем работать искусственный интеллект, искусственный интеллект заставляет работать нас. Дает неправильные ответы, извиняется и дает опять неправильные ответы. Я не верю ему. Пусть перепроверит. Почему-то он заново ищет, хотя здесь дал ссылки на источники. Так, перевод дополнительное использование Extra Usage тарифицируется отдельно от вашей платной подписки Cloud и отображается как дополнительное начисление в вашем счете. Пользователи могут отслеживать эти расходы через панель использования Settings Usage. То есть где мы были? Settings Usage. Окей. Extra Usage. Давайте проверим. Вроде бы это оно. И здесь пока что 0. То есть пока что окей. Тарифицируется отдельно, где система четко разделяет лимиты вашего тарифного плана и потребление Extra Usage. Давайте проверим. Проверим по-другому.
Мой вопрос был связан с OpenClaw, Paperclip и другими оркестраторами. А докажи мне, что это связано с оркестраторами. Ну, то есть, вот, ну, ленится. То есть я у него одно спрашиваю, а он мне... А я нашел другое. Давай я тебе другое отвечу. Я ж это не спрашивал. Ну, вот, управление extra usage. То есть он мне нашел совсем не то. Текущая сессия увеличивается. Лимиты мы здесь выключили, и они не начисляются хорошо. Почему-то он не сразу сказал, так вот же, в этой ссылке, вот еще цитата и вот еще цитата. Он заново ищет. Почему он заново ищет? Потому что обманывал нас до этого, да? Теперь человек заставил его действительно работать, поставил под сомнение информацию. А чтобы поставить под сомнение, я должен что-то знать и сравнивать мои знания с тем, что он мне предлагает. Получается, искусственный интеллект должен постоянно контролироваться мной. Честный ответ. Все новостные сайты заблокированы сетевым прокси. Я не могу открыть ни одну статью и дать тебе цитату. Так ты не используй Fetch, ты используй мой живой браузер, чтобы пользоваться им как юзер. А сразу открой там 5, 6, 7 вкладок и найди точную информацию. Причем я вижу, где ты ищешь. Ты ищешь на форумах какую-то информацию. Мне нужно информацию от антропиков официальную, где мне смотреть, где с меня забирают деньги. Боже ж ты мой. То есть он настолько не то хочет делать, даже когда хочет делать, он делает не то вообще. И это топовая модель. Ну окей, Sonnet топовый разработчик. Топовый разработчик антропики. Так что если китаец будет как-то тупить, то я уже не сильно буду ругаться на него, что он меня недопонимает. Так, hyperlink beacons for 0 for echo back, nothing wait below. Ну, то есть он открывает какие-то несуществующие ссылки. И завершился у него сессия. Сейчас браузерного запустим, он как-то, я не знаю, быстрее работает. Anthropic с Cloud кодом запустили, что отдельно как-то от подписки тарифицируют, если человек использует OpenClaw или какой-то такой вот оркестратор. Найди точную информацию, где посмотреть, сколько денег сняли за использование такого оркестратора, то есть где заходить. Найди просто саму статью в интернете, то есть где это все написано. Новость новость это одно, но мне интересна техническая сторона, то есть где, в какой вкладке, в каком разделе я должен посмотреть, что эти деньги сняли, допустим. Браузерный он как-то очень быстро работает, хорошо, качественно. А десктопный он больше функций, но он медленный. Вот четкий ответ. Тот еще думает, списывает кучу всего. Использует API-ключ, не подписку, списание. Иду через Anthropics консоль. И смотреть нужно здесь. Консоль. Anthropics.com Settings Billings. Так. Давайте попробуем. А мы не залогинены, да? Так.
Я не уверен, что я создавал какой-то дополнительный. Там видно текущий баланс кредитов и историю платежей. Датам и API ключам на странице кост общая сумма трата выборки. Так, можно фильтровать по моделям. Важный нюанс, оттуда берется списание. Если на системе выставлено переменное окружение Anthropics API Key, Cloud Code будет использовать API ключ вместо подписки ProMax, и это приводит к у тебя прописан, уходит списание. Так, это он говорит насчет того, если API прописан. Ему нужно дать контекст. OpenClaw, оркестратор, если используется по подписке, то подписка не используется. Найди эту информацию. Понимаешь, о чем я говорю? Ответь в 20 слов. Я уже так чуть-чуть раздражаюсь. Сильно раздражаюсь. Так, открывая сразу несколько вкладок. Официальный источник Anthropics. Хорошо, я вижу статью о биллинге Cloud Code. Теперь поищу конкретно про оркестраторы. Отличная находка. Tabs Docs Anthropics.com перешел на Third Party Harness. Ну этот вот хранит контекст, понимает, о чем мы. Давай прочитаем его. Это Cloud Docs, это официальная документация Anthropics. Давай поищем там через поиск. Медленно, но во всяком случае не нашел информации про OpenClaw как отдельном оркестраторе. Скорпнем ему эту ссылку. И глянем ее вручную. Давайте еще вручную глянем, не битая ли ссылка, вообще есть ли что-нибудь там. Это битая ссылка, она не существует. То есть он нашел, он сгенерировал какую-то дичь, которая не существует. Так, глянем. Enterprise. Сторонние разработчики не имеют права маршрутизировать запросы через credential подписки, они обязаны использовать API-ключи через консоль. То есть, если ты используешь сторонний оркестратор Paperclip, Harness, OpenRouter, он физически не может использовать твою подписку. Все запросы будут через Anthropic API Key и билятся через консоль Anthropic.com. Окей. Примем эту версию. Я сейчас не хочу туда залогиниваться, потому что это мне необходимо прерывать трансляцию, заходить в email и принимать, залогиниваться туда. Но, во всяком случае, что мы сегодня сделали? Мы настроили работу, связку Cloud Code и Paperclip. Эта связка у нас, во всяком случае, уже работает. Если вам нравится контент, ставьте, пожалуйста, палец вверх. Если нравится контент, пожалуйста, подписывайтесь. По шажочку так устанавливаем окружение и настраиваем, чтобы оно автоматически загружалось, когда мы заходим в этого пользователя. То есть у меня есть два пользователя. Первый пользователь у меня – это я делаю какие-то вещи, не связанные с программированием, и у меня отдельный пользователь, где у меня связано с веб-кодингом, с программированием. Там зря не запускается этот Paperclip, и Paperclip запускается только если я захожу в этого пользователя. В этом видео вы это увидели, так что пусть ваши проекты получаются, создавайте проекты миллиардники и финансового вам благополучия благодаря веб-кодингу.